Всем доброго, дорогие друзья, с вами Раф. Сегодня будем играть в Метель. Кстати, я собираюсь еще снять вот эту вот игру Джокер Шоу, которая находится в правом нижнем углу. Я настроил маньяка, он у нас выглядит как Дед Мороз. Начать игру, и начнем мы с первой главы. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Тоже этот он. Сейчас посмотрим. Так, мы в клетке. Так, и начнем, наверное... Так, погодите, я, наверное, сделаю вот так, чтобы было лучше видно вам. Так, кстати, я здесь не могу, поэтому... Надо... А, вот. Вспоминать. Думать. Нужно выбираться отсюда. Так. Сразу будем играть. Не буду лучше трогать, потому что все, конечно, видели, как проходить эту игру, но я что-то запоздал, поэтому... Так, хотя вернем на место. Мне нужны кусачки. Вот, только нужен... Так. Меня должна вообще... Вчера вечером он на меня напал. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате какой-то. Псих закрыл меня в железной клетке и решил забавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату, и в попытках найти выход, начал осматривать комнату. Ой, входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую, с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Угу. Так, давайте тоже осмотримся. Так, 1. И где-то на этой стене тоже должна быть... Ой, не на этой, а на вот этой. Где-то должна быть тоже надпись, цифры. Тут ничего нету. 4. Так, нужно теперь... Ладно. Надо понять. Так. Пока не разобрался, нужно, короче, действовать. Черт! Кто это там шумит? У меня больше ничего. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да-да-да. Почему бы и нет? Так, ключи, наверное, не буду выбирать, а то может увидит, хотя хрен узнает. Так. Я не нашел подсказку с ветром. Тут, вроде бы. А?
Да. Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Да что тут все так? Видимо, показалось. Да, я знаю, что тебе нужно пить таблетки. Я не спорю. Все, пока. Куда-то вот. Так, погодите. Север. Так, начинается с севера. Так, я что-то начал путаться. Какой, например, сегодня день недели? Просто тут пятница и суббота. Нет энергии. Что-то я начал тупить жестко. Какие там цифры я забыл? Черт! Что это за шум? Зараза! Не ту кнопку нажал. Я нечаянно прочитал не выйти, а войти. А? Ну давай, я ничего не трогаю. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Какой ящик? Какой? А! Я как раз... Ой, дурак. Я ящик не открыл. Ой, не закрыл. Вот дебил. Север, запад, восток, юг. Так, ветер северный, насколько я понял. Север, запад, восток, юг. Да? Правильно же? Север, запад, восток, юг. Ветер северный. 1. Да, 4. 3. 0. Один, 4, 3. Нет. Какого черта? Закрыто, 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 закрыто. Я не понимаю, почему он звенит. Я что-то не нашел, что ли? А? Видимо, показалось. Один, 4. А. Ноль 3. Аллилуйя.
Я что-то очень жестко протупил, я нечаянно перепутал. Да. Еле как заметил эту рукоятку. То есть он не заметит то, что тиски открылись там. А на что мне, блин? Понял. Может, я что-то в шкафчиках проглядел? Нет. А, точно. Что-то я сразу не догадался. Так. Теперь нужно понять. Твою же мать! Кто это там шумит? Все закрыто. Так. Угу. А? Ну, в принципе, без разницы. Так. Кто открыл ящик? Да ты издеваешься надо мной. Я ж тебя закрывал, падла. Собака всего меня убил уже. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Чё, издеваешься? Поставь! Хватит дергать камеру! Бежать, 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 бежать. А ну живо открывай дверь. Не-не-не-не-не-не. Я посторонним не открываю.
черт Да, возьми! да. 3. Я понял, зачем. Блин. Ну ладно, проходим. Все же знают Топси. Я пытался пройти, как он. Ну, пошли. У меня нету ничем, блин, а. Я не могу открыть. А где ключ? Я не понял. Ну, блин. Это как-то нечестно. 20 минут проходил. Ну, мы прошли, конечно, но я хочу в следующей серии пройти еще раз это, потому что я хочу полностью пройти, типа, спасти... вот эту девушку, я забыл, как ее зовут. Это вроде... Адель или Эмили. Это кто-то из них, я не помню кто. А еще я хотел найти маску кролика. Вот эту. Вот эту вот. Потому что она на этом уровне находится. Ну ладно, я что-то немного затянул с таким простым роликом. Я надеюсь, вам понравился данный видеоролик. Вы меня поддержите лайком, подпиской и колокольчиком. А с меня ролики почаще. Всем до скорого, удачи!